Всем привет! Сегодня я с моря буду вам вещать с такими красивыми видами. Расскажу свой опыт про медитации, про практики различные, да, которые чаще всего сейчас транслируются в интернете, в социальных сетях. Потереть камеру. И для чего эти вообще вещи нужны? Дают ли они действительно какой-то результат или какое-то изменение в вашем состоянии для того, чтобы вы зарабатывали больше денег? Да? Немножко хочется вам еще показать этой красоты, выбрать место для трансляции и начать вещать. Это у нас январь, скоро февраль. Очень, кстати, интересное явление, если видно вот там вдалеке. Вот это. Птицы над морем кружат кругами, а потом усаживаются на море. Я это видела неоднократно со своего тренажерного зала. Как город выглядит, когда все вымирает, скажем так. Так, что нам нужно где-то присесть, да? Так, давайте делюсь своим опытом в направлении этом, да, о котором я уже сказала, что медитации, практики работают, не работают. Сейчас объясню такую некую парадигму. Да? Я где-то с практиками различными и работы над своим духовным состоянием уже, наверное, с 2013 года. Начала и все я это изучать тогда, когда пришла в систему сетевого маркетинга. И там было, ну, знаете, все с бизнесовой точки зрения, с бизнесового подхода, очень много тренингов. И очень много говорилось о внутреннем состоянии, когда ты делаешь какой-то бизнес, когда ты развиваешь какое-то дело. Вот. То, что нужно восполнять свои ресурсы. И, знаете, кажется, вроде как будто это сектантские какие-то вещи такие, которые действительно, ну, типа, ха-ха, можно вот так сказать, ха-ха. Вот. Но я просто, знаете, решила не то чтобы довериться, а решила просто в этом направлении посмотреть, изучить и все пробовать. Пробовать то, что говорят. Да? Тогда мне удалось заработать в одной из компаний порядка 40 тысяч рублей за одну неделю. Я поняла, что все-таки эта сфера маркетинга, да, в интернете заработок, это работает. Ну, не знаю, если честно, мне кажется, каждому человеку в своей жизни ему дано какое-то, знаете, вот типа суперсила его, и он должен ее в себе раскрыть. Давайте посмотрим. Вот так. Не исчезай на какие-то полчаса. Вот так. Вернешься ты вновь Красота. через тысячу лет. Все горит твоя свеча. Звездный час. И вот если человеку отведена какая-то деятельность, значит, он должен в ней работать, должен в ней развиваться. Это мое мнение. И все-таки я хочу сказать, что очень важно, чтобы человек сам понял, до этого дошел. То есть то, что ему хочется развиваться где-то. Ну, это, знаете, через какие-то боли, ошибки, там, и прочие вещи приходят. И вот мне в свое время пришла идея все-таки остаться заниматься вот этим маркетингом, да, интернет, потому что как-то откликалось внутри. По поводу откликов, как я их нашла, вот как раз таки здесь возьмем вот эти медитации, практики, да, что слушать внутренний голос, нужно вот эту интуицию развивать, там, и прочие вот эти вот моменты, научиться слушать себя внутреннего, научиться свои истинные желания слушать. А как ты их научишься слушать, если ты не замедляешься? Вот
вот как раз таки вот эти практики, медитации, гвоздистояние, да, оно как раз и позволяет человеку услышать то, что у него внутри происходит, да, вот. То есть нету в гвоздистоянии, чтобы вы понимали, никаких эзотерических таких подоплеков, которые приведут вас к миллионам. Вот как сейчас это подается под таким соусом, типа ты будешь медитировать и будешь зарабатывать миллионы. Сейчас объясню чисто технически, почему так работает. Вы перестаете отвлекаться на какие-то вещи, да, на какие-то шумы, и вы меньше тратите энергии. Соответственно, ваш мозг находится в спокойном состоянии, и вы достигаете цель быстрее. Вот представляете, если, например, был бы какой-нибудь там, я не знаю, как это называется, когда из лука стреляют и на полигоне не стреляют, или как это называется? Не знаю. Ну, в общем, пусть это будет полигон, где стреляют из лука. И вот на вот этом полигоне ветер, жуткий ветер, вот так вот, ну, все вообще шатает. И мы решили потренироваться, выйти, значит, берем с собой вот этот лучок, начинаем стрелять, а у нас стрела-то до цели не долетает. Просто потому, что ветер вокруг, шум вокруг, понимаете, какие-то, ну, то есть вещи происходят. То же самое и с нашим телом, с нашим организмом. То есть, когда вы какую-то цель достигаете, если вы применяете какие-то практики медитации, там, не знаю, божественное дыхание в матку, там еще что-нибудь, и верить в это не со стороны, может быть, какого-то чуда чудесного и ждать. Вот, например, в Сочи очень много у нас вот этих людей, которые, как это называется, в матку дышат, да, говорят о миллионах, миллиардах, а сами там последний там балабас с солью доедают. Это действительно так, и это огромное количество. Ну, я думаю, что мы сейчас живем в то время, когда уже люди очень сильно научились это отличать. То есть научились именно чувствовать, что вот этот вот человек, извините меня, прям вот конкретно он врет, да? Поэтому я начала, кстати, вести свой канал, потому что я дофига честная, мне есть что сказать и поделиться с народом. И вот в моей жизни была такая, как сказать, был такой период, когда я занималась практиками полгода, а потом мне просто мой наставник, скажем так, сказал, ты, говорит, выглядишь настолько усталой, типа, иди и отдохни. А знаете, почему я так выглядела? Потому что в начале, когда я от безысходности, у меня были не то чтобы проблемы, ну, в общем, так скажем, психоэмоциональное состояние мое было нестабильное далеко, вот, состояние потерянности, и вот каким-то образом меня все-таки мой путь привел к тому, что я попала на коучинг, да, в определенное окружение людей, которые очень часто, например, делают практики, медитируют там и прочие вот эти вот вещи. Вот. И вначале было, ну, говорилось так, ты больше ходи, ну, то есть много пешком ходи, и ты будешь, типа, зарабатывать все больше и больше. Для чего много ходить? Для того, что когда мы малую активность физическую тела создаем, да, то есть мы не двигаемся. Почему депрессия сейчас? Потому что люди сидят в основном, вот, ребят, вам сейчас рекомендую после этого эфира просто встать, пойти пешком домой, да, а завтра машину заберете, пойдите пешком, там, не знаю, если у вас там холодно, в морозе идите, почувствуйте вот это вот все. То есть наше тело перестает двигаться, и оно перестает вот это вибрировать. Получается, значит, какая картинка здесь выходит? У человека появляется депрессия. Когда мы ходим много, а у нас отключаются вот здесь мыслительные процессы, а у нас на тело работает, туда энергия направляется, и мы успокаиваемся. Вот. Так что если у вас депрессия какая-то, вам нужно встать и идти. Хотя бы просто пешком идти. Хотите в тренажерный зал идти? Идите, но делайте это регулярно. Вот отсюда и есть энергия для того, чтобы вы зарабатывали больше денег. Дальше. Гвоздистояние. Эффект такой же, как и от ходьбы. То есть очень активно циркулирует кровь по телу. Потому что когда вы стоите на гвоздях, например, организм думает, что у вас там разрывы, надрывы на ступнях случаются, и кровь начинает очень быстро циркулировать для того, чтобы принести туда, где болит, клетки, которые будут заживлять ваши стопы, скажем так, да? Отсюда обновление крови, отсюда появляются вот эти вот тельца, ну, короче, клетки, которые направлены на регенерацию, на заживление. Отсюда этим чудо-гвоздям приписывают такое, типа, знаете, божественное какое-то исцеление там или еще что-нибудь.
психоэмоциональное, в том числе, состояние тоже выравнивается. И я вот полгода, значит, когда пришла на коучинг, я такая думаю, ну все, это типа мой божественный свет, понимаете? Ну, то есть, когда была в депрессии, я понимала, что мне нужно какое-то чудо. Вот это я чудо сделала, и, в общем, полгода я вставала в 4:30, даже не полгода, где-то месяцев 9, я вставала в 4:30 каждый день. А считается, что если ты утром встаешь за час до рассвета, или там в течение получаса, или после часа, что-то такое, после рассвета полчаса-час, что-то такое, и уделяешь 1 час себе утром, вы услышите это все у многих вот этих предпринимателей, бизнесменов, то, что есть вот эти божественные часы, да, кто-то их так называет, кто-то называет часы кайдзен, когда Маргулан Сарсанбаев называет. В общем, просто когда вы практикуете дисциплину утром, и утром просто медитируете, или просто в зеркало подойдете себе и скажете, типа, сегодня будет самый лучший день. Или напишите благодарности, да, в тетрадку, или просто проговорите про себя эти благодарности. Или, например, там, не знаю, потанцуете утром, или на гвоздях вы постоите, да, то вы получите заряд на весь день. То есть сначала, ну, это, знаете, как сонастройка с миром. То есть вы утром встали, свое радио включили, настроились, зарядились, и потом вы готовы уже коммуницировать с окружающим миром. Вот заметьте, если вы проведите эксперименты, напишите мне в комментариях, действительно ли вы это сделали, что у вас получилось. Вот месяц, попробуйте месяц. Через месяц вы увидите то, что вообще все будет по-другому. Я делала это на протяжении 9 месяцев. Хочу сказать, что я просто себя загнала в такое состояние, что я устала. А надо уметь вовремя себя внутренне послушать, вовремя. То есть я тогда расценивала это как спасение какое-то для себя, но получила колоссальный опыт, и сейчас могу сказать с точностью, что если не делать для себя утренние часы, то есть не выделять время для себя утром, то весь остаток дня вы будете думать, то, что типа, к вам кто-то цепляется, то, что ваше время тратит, то, что вы на кого-то свое время драгоценное тратите. Можно там испытывать там, претензии к окружающему миру там, и прочие вот эти вещи. И сейчас, когда я, например, не практикую утром ранние подъемы в 4:30, я их позже практикую, встаю там в 6:30, да? Вот, конечно, состояние чуть хуже, вот. Но нужно давать себе отдыхать от этих практик. И у меня, например, сейчас есть другой режим уже, да? То есть встаю я в 6:30, иду в тренажерный зал, настраиваюсь, может быть, по дороге я слушаю там несколько мотивирующих либо аудио с какими-то, знаете, звуковыми волнами, которые мне сейчас откликаются. То есть я прям открываю YouTube, у меня премиум подписка, и включаю себе в наушниках какие-нибудь вибрационные вот эти вот видеоролики. Реально я так делаю. А когда я ложусь спать, вот смотрите, тоже такие моменты, я ложусь спать и представляю, что хорошего у меня произошло за день. И когда вы начнете хотя бы, и засыпаете мгновенно, кстати, после таких вещей. Когда вы будете минутку буквально уделять себе вечером, вспоминая в постели уже, что у вас хорошего за день прошло, и вспоминать тех людей, там, не знаю, маму, папу, там, коллегу, там, подругу, кому вы желаете добра, и прям, или у кого сейчас все плохо. Пришла к вам подруга, у которой все плохо, вы ложитесь спать, вы такие, так, пусть у этой подруги, короче, будет все самое лучшее, пожалуйста, Господи, помоги ей, все. То есть вы когда вот это сделали, вы утром проснетесь уже с другим настроем, с другим настроением, и мир вам будет казаться самым классным, ярким и красочным, как вот это видео, которое я сейчас транслирую с солнечного нашего сочинского побережья. Вот. И вот этот мой опыт 9 месяцев, можно загоняться с этими медитациями, да? Можно там, боготворить Бога, божественную силу какую-то. Особенно я люблю вот этих людей, которые уходят в, там, не знаю, вот в эти вещи. Но опять же, это, знаете,
Кто-то прям реально сильно профессионал в своем деле. Я здесь не претендую, но я считаю, что прям вот богохульствовать в каких-то вот этих вещах не стоит, из крайности в крайность, да, потому что потом придет время, когда на смену этому придет что-то другое, 100%. Вот. И когда вы не загоняетесь, а по ощущениям двигаетесь, то есть чувствуете, что сейчас нужно, вот, что-то не то идет, просто хотя бы начать утром себе говорить, типа, сегодня самый классный день, да, или, например, там, вечером ложиться, да, и вот эту, как это, Майкл Роуч ее называет, кофе-медитацию. Каких я рекомендую вам ребят для просмотра на ютубе? Это Майкл Роуч, это Боб Проктор. Это вот про отношение к жизни, кстати, да. То, что вот есть муха и есть пчела, да. Муха видит что? Только говно. А пчела ищет мед. Вот. Кем вы будете, выбирать вам. Потом Алекс Ройбл. Я считаю его своим наставником на самом деле, потому что я его коучинг проходила, и как бы очень проницательные вещи. Вот. Со всего опыта его колоссального очень сильно рекомендую его канал. Джо Витали послушать. Если у вас сейчас прям все плохо, это вот Боб Проктор, это прям мой любимый чувачок, который в свое время мне очень помогал вылезти в новые этапы моей жизни. А теперь результаты. Какие же все-таки у меня результаты со всех этих вещей происходили? Это рост в доходах, более четкие принятия решений. Это принятие сложных решений более легко. Да? Ну, там, переезд, покупка квартир, там, еще что-нибудь. Ну, то есть многие такие вещи со мной происходили. И отношения в семье лучше. То есть некоторые говорят, вот надо идти к психологу. Вы сначала сами попробуйте справиться со своей задачей, понять, что у вас не так. Начните вести дневники, выписывать, там, записывать какие-то моменты, которые вас беспокоят. Потом, поверьте мне, вам надоест записывать негатив, и начнете записывать позитив. Вот. Ну, а так, в принципе, я думаю, я поделилась всем самым ценным своим опытом. Я welcome в комментарии, пожалуйста, подписывайтесь на канал и задавайте свои вопросы по этой теме, потому что есть мне что сказать.